Ну что, наконец вот приобрел сигнализацию со звуком. Поставил. Пришлось, конечно, чуть-чуть повозиться, но оно того стоило. Отключение маскировки. Оптимизация боевых функций. Сейчас сделаем небольшой удар. Товарищ! Что вам здесь надо? Что вам здесь надо? Теперь посильней. Помогите! Спасите! Помогите! Спасите! Отключение маскировки. Ну как-то так. Файлы можно менять на любые. WAV. Буду подбирать другое звучание. Следующее видео, я думаю, будет еще интереснее. Заказывайте данное устройство, меломаны, автолюбители ништячков.